Детский сад номер 236, город Кемерово. На конкурс дети читают стихи для лабиринт.ру. Медвежий сон, Андрей Костаков. Сочувствует медведю зимой свой народ. Ни даже костолапый не встретил Новый год. Ему почёнок с медом оставил Дед Мороз. А он храпит без роги, прикрыв ладошкой нос. Но кто ж его поздравит? Не встретишь смельчака, разбудишь ли жбоку, а вдруг нам нет бока.